Всем привет, народ! И перед началом видео я хочу вам сказать, что самые лучшие, самые классные и самые смешные комментарии попадут в следующий выпуск. Так что выбирай какой момент с этого видео, пиши под него смешные комментарии и попадай в следующий выпуск. Ага. Ну а также поддержи меня лайком, потому что тебе поставить лайк и все, а мы не уху. Бежи, сделай себе покушать, а если ты уже сделал, то приятного тебе аппетита и мы начинаем. В данном случае тут как бы приветствуется вся картинка. Безумно можно быть первым. Ну что за шляпы? Ну молодец. новый тренд, хаже. новый тренд. Сувать себе в это шланги в рот, понимаю. Интересный тренд. Выполнять я его, конечно же, не буду. Не, сюда надо чуть-чуть другие звуки подставить. Ну чё, народ, погнали! Хуй! Е... Народ! Вот так вот уже нормально. Я помню, делал в такие же фокус, типа, у меня там даже видео есть, может, если найду, вставлю. Вот, и, короче, <связывая> и помню, раз делал я как-то чуваки, типа, на помусь. И чуть чувака на придушил просто. <связывая> да, простой чувак. Песня смешная на самом деле. Ну и ситуация тоже. Но больно. Все пацаны, которые типа, прочувствовали эту боль, ставьте лайк. Потому что... Цей мир уже ничего не спасе. Алло, Билл Гейтс, давай, включай вышки 5G, ебать, чтоб уже, ну, всех уже подключал, ага. Давай, давай, жду. Родные, сколько сможет набрать слово «мама» лайков? Я думаю, что очень много. Скорее ставь лайк, если ты свою мамочку любишь. Она у тебя одна, и ее нужно ценить. Ставь лайк, пожалуйста. А ты нахер не пидешь, дебила кусок. Народ, а поставьте лайк, если вы любите свою маму. берть все. 21 червня і грає Евертон Ліверпуль, і ти можеш отримати 2.5000 грн бонуси на перший депозит, якщо перейдеш по ссылочке там внизу під відео. Да, только если вот ты можешь переходить, только если тебе есть 18, да? А если тебе есть 18, но ну, если в тебе нема лишних денег, то не переходь по, потому що ну тут, ну, є лише денюшка поставити класно вообще. А если нема, то ну, лучше насобирай і поставиш. Переходь по ссылке в описании и забирай свои бонусы. М -м -м -м. Вот такая вот рекламка, да. И если тебе не 18, то М -м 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 -м. не переходь. Да. Лучше батьку скажи и нормально будет. М -м -м. Ого, прикрутив до стульца, капец, что теперь делать? Наверное, ничего, наверное, да? Успокойся! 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 У-у-у! У-у-у! О-у-у! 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 О-у! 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 о у у Давайте у себе о у у о Как бы джаба, <существози> Просрав шанс завоевать э, вселенную. О -о -о. Вы же всегда сначала пугаетесь, а потом просыпаетесь. Естественно, естественно. Вот гляньте еще раз. Вот нахера на Ди Каприо Оскар, если вот такие люди проставить? Зачем? Зачем? Вертни... Ди Каприо! Ди Каприо, давай, я лично к тебе обращусь. Если что, в переводчику переведешь, скажешь, что там, ну, ответ свой. Ди Каприо, верни Оскар. Выживший говно. Вот сюда ты бачишь, тут, Вот тут еле выживший человек. Новый фильм, еле выживший. Кстати, народ, я хотел вам сказать, что я снял все в YouTube сериальные, называется Ха-Ха Юэй. -ха Цей сериал снимала наша Уля Станиславская, так что я тебе советую обязательно ее глянуть, я оставлю ссылочку там в описании и еще в конце видео. Так что лучше додавись до конца видео и вы уже все это не подавись, а и ролики и той ролики и вообще классно будет. Вчера я поспорил с другом на 200 долларов, что до 6 июля у меня будет 100 тысяч в ТикТоке, а по законам вселенной, чтобы что-то получить, нужно что-то отдать. Поэтому я решил эти 6,5 килограмм мелочи подарить первому встречному бездомному и показать вам его реакцию. Если мы с вами выиграем, 200 долларов разыграю среди вас в инстаграме. Подпишись, давайте выиграем. Подпишись, чтобы увидеть реакцию бездомного. Я специально создал новый институт, чтобы у вас было больше шансов выиграть 200 долларов. Боже, а можно было еще примитивнее сделать? Ну, даже с дома не выходить, а типа бездомный в тебе в доме живая, например. Вот нормально, вообще беспалевно, вот, согласен. Ты пища ракурсов 10 взяв, чтобы, типа, лицо бездомного крупно, сбоку, справа, слева, э, Макросъемка монет Какие сыплятся оце, в эту херню. Ну, вообще же не выглядит, как постанова, согласитесь. Ну, э, типичный бездомный, який посреди, да, посреди леса, вот, сидит бездомный, вот, ну, думаешь, там же по-любому ему на жизнь накидают денег, да. В центре города сидеть не треба, там же что, там конкуренция, а там вот за, за городом, ну, можно вообще где на трассе стать, как бы, и просто мелочь. Ну, мало ли, вдруг какие-то дальнобойщик остановится, накидаем ему там мелочи, да. Ух. Ничего себе, бесполезная херня, ого, классно, не показывай, как это сделать Ну что, смешно вроде я. Уже за. Борода превосходна. Я, человек, и делаю усы из скотча, Кажу, что борода из кулька превосходна, я считаю. Все, и все, спасибо. Опять свои сраки показывают и инстаграмы оставляют. Спасибо, спасибо. Эй, мам, смотри. Нет, а подождите, разве такой может быть? Господи, неужели я это сниму? Сейчас она там пальцем ковыряет, да? А, нет, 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 нет. Ну, давай. Папа, иди сюда скорей. Ого, ого, як неожиданно і приємно. Ну а ти все, 2,5 тисячі гривень бонусів там під відео. А ось сюди ютуб серіали, про які я вам розказував. Так що давай там, то що тобі треба, вибирай, і все. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, постав лайк, підписуйся на канал і всього тобі найкращого. Пока!